Здравствуйте, мои дорогие! Я приветствую вас у камина. Ваш нумеролог-корректолог Любовь Часовникова. Вчера не было прогноза. По техническим причинам была проблема со светом, не записала и не выложила. Сегодня мы говорим о завтрашнем дне. Это будет 8 декабря. И этот день будет интересен тем, что ночью у нас состоится полнолуние, холодное полнолуние. Само по себе полнолуние очень интересное время, но завтрашнее полнолуние будет особенным. Энергия восьмерки, необычная энергия, серьезная энергия, плюс полнолуние. Поэтому соблюдаем некоторые меры осторожности, ведем себя аккуратно, думаем прежде всего о себе и о своем эмоциональном состоянии. Итак, что же опасно делать в холодное полнолуние 8 декабря? Нельзя поддаваться эмоциям, которые могут провоцировать окружающие вас люди. Если вы будете суперэмоциональны, очень легко допустить ошибки, которые потом очень сложно будет исправить. Не поддавайтесь на манипуляции других людей, иначе тоже можете попасть в какую-то опасную ситуацию. Будьте с трезвым умом, с ясными мыслями. Старайтесь не перенапрягать завтра свое тело, никаких лишних физических нагрузок, активности физической. Не нужно устраивать генеральные уборки, ремонты, поскольку это травмоопасно в холодное полнолуние. Лучше отказаться завтра от серьезных рабочих дел, от домашних серьезных дел, от каких-то серьезных проектов, серьезных задач. Проведите день спокойно, в обычной, рутинной, спокойной работе и рутинной деятельности. Также завтра не стоит планировать изменения в имидже, идти в парикмахерскую, что-то делать новое со своей внешностью. Скорее всего, будете недовольны результатами. И вообще захочется все это переделать. А что важно сделать в холодное полнолуние 8 декабря? Начните составлять список важных дел, которые вы планируете сделать до следующего полнолуния, до следующего месяца. Это поможет вам грамотно и методично распределить весь перечень ваших обязанностей и затем выполнить все это достойно. Если вы творческий человек, займитесь завтра каким-то своим любимым делом, начните шить, вышивать, танцевать, петь, музицировать. Все то, что вам любо-дорого. Может быть, вы будете писать что-то. Вот завтра это самое то. Отличным делом будет завтра разобраться в старых вещах. Если вы до сих пор еще не приступили к этому моменту, вот завтра это прям лучше не придумать. Избавляйтесь смело от всего ненужного, что лежит давно, что хотели отремонтировать, но не отремонтировали, что хотели перешить, но не перешили. Убирайте, убирайте, убирайте вот это вот все. Что-то сдайте в какой-то утиль, что-то кому-то подарите, а может быть, вообще что-то можно продать. Убирайте все ненужное. А еще здорово завтра взять и нагрянуть в гости к кому-то своим друзьям, к родственникам, к близким, к знакомым, посидеть с ними, пообщаться, за чашечкой чая, может быть, попеть вместе, помузицировать, посочинять, поиграть в какие-то игры в домашние. Можете пойти в магазин, но обязательно это нужно делать с хорошим настроением и приобрести домой какую-то вещь, которая будет вас затем радовать. Именно для своего дома сделайте приятное. Может быть, это будет фигурка кролика, предстоящего символа года, который будет радовать вас и всех тех, кто будет приходить к вам в дом. Может быть, вы захотите приобрести какую-то картину или любой предмет интерьера. Одним словом, сделайте подарок вашему жилищу. А еще завтра, в холодное полнолуние, всегда выполнялись 3 волшебных гадания. Да-да, я сейчас вам их расскажу. Вы можете себя вот этим делом тоже позабавлять. Первое гадание на разноцветной чечевице. Да-да, нужно приобрести чечевицу разного цвета. Она бывает зеленая, желтая, темная. Вы можете взять небольшое количество, так, наугад. Допустим, щепотку зеленой, щепотку желтой, щепотку темной чечевицы. А затем посчитать. А теперь что получилось? Вот если темных бобов, темных чечевичек получилось нечетное число, вас будет ждать успех в любви. Если нечетное число зеленых бобов, это хороший показатель здоровья. Ну а нечетное количество желтой чечевицы сулит вам достаток, финансовое благополучие и прибыль. Следующее гадание называется по пеплу. Но не пугайтесь, сжечь мы ничего не будем. Вот так оно называется. Для этого вам нужно расстелить на столе черную скатерть или какую-то черную, может быть, темно-темно-коричневую ткань. Затем нужно взять горсть соли
и рассыпать абсолютно хаотично. Ну так, чтобы соль не разлетелась по квартире, а именно вот упала на стол. А затем смотрим. Рисунок придется просмотреть и так, и, возможно, поповорачивать крышку стола. Перед этим я забыла сказать, вам нужно загадать желание. Желание. Может быть, вы зададите какой-то очень важный вопрос, который вас интересует. После того, как вы бросили соль, начинаем смотреть, что же там получилось. Ваше желание сбудется, если на ткани получился рисунок, похожий на силуэты деревьев, веток, листву. Возможно, это изображение каких-то животных, может быть, это машина, автомобиль, поезд или солнце. Вот если что-то из того, что я перечислила, значит, ваше желание сбудется. Если вы видите в рассыпанной соли четкие геометрические фигуры, прям с углами, с такими с четкими, оружие, лопата, может быть, вам покажется, возможно, змея, ковш экскаватора, чемодан. Может быть, это будет напоминать ведро или закрытую дверь. Вот это не очень хорошие показатели, и ваше желание не сбудется. Ну, а если рисунок не ясен, тогда гадание нужно переделать. И еще одно гадание. Гадание на крупах. Да-да, берете горсть риса, горсть гречки, смешиваете их, в кастрюлю укладываете и заливаете водой холодной. Перемешали рукой, а затем смотрите. На поверхность должна всплыть часть крупы. И смотрим. Если на поверхности больше риса, это к счастью и к удаче. Если больше гречки, к сложностям. Если поровну и той крупы, будущее придется строить самостоятельно, возможно, сначала с самого. Вот такие гадания на завтрашний день. А еще на холодную луну делали 4 мощных ритуала на деньги. И завтра вот эти ритуалы я опишу в своем посте. Так что приходите на страничку и читайте. А на сегодня пока. Я желаю, чтобы завтрашний день у вас проигрался удачно, чтобы получились все гадания, воплотились все ритуалы. Пока-пока.